против нужен Нужен голубь кипеш, проще говоря Лига Плак, неудачи позабудь Лига Плак, ваше будущее путь Лига Плак, получи заряд здоровья Перше в Одесі система швидкої автодопомоги Ніпель, оперативний шиномонтаж за викликом, а також евакуація автомобіля та усі види техдопомоги в дорозі. Цілодобово Ніпіль. Швидка допомога для вашого авто. 734-34-34 Здравствуйте, уважаемые любители футбола. В эфире программа «Лига Флаг». Отборочный этап Кубка Лиги в самом разгаре. Для того, чтобы выйти в одну шестнадцатую турнира, команды не жалеют сил, радуя болельщиков динамичными матчами. В этом выпуске вы увидите напряженное противостояние сухопутки и локомотива. Встречи между автоленцем и единицей, стальканатом и помогатором, которые закончились с внушительным счетом. А завершит наш обзор турнир ветеранов, в ходе которого Черное море в сухую обыграет Альфа Пак. Смотрим. В группе «С» в борьбе с «Автолианцем» разгромную победу над противником одержала команда «Едность». Несмотря на разницу в классе, «Автолианц» вышел на поле в полной боевой готовности. Не успел арбитр открыть матч, как белые бросились в атаку и вполне могли бы открыть счет уже на второй минуте встречи. Но удар нападающего оказался неточным. Энергичные действия хозяев встречи напомнили едности, что недооценивать соперника нельзя. И гости приняли штурмовать ворота автальянса. Активное начало принесло свои результаты. Уже на четвертой минуте встречи счет в матче открыл Константин Заверюхин. Оформив гол, гости не стали сбавлять темп и на девятой минуте увеличили разницу в счете до двух мячей. Точный удар нанес Евгений Еременко. Семнадцатая минута вновь стала результативной для гостей. Сильным ударом ворота автоальянса поросил Алексей Шикера. Счет в игре становится 0-3. Белые тут же попытались отыграться, но голкипер едности успел парировать мяч. На острый выпад соперника гости ответили двумя точными ударами. На 19-й минуте гол в ближний угол забил Евгений Еременко, а на 22-й мяч под перекладину отправил Евгений Логинов. Проигрыш с сухим счетом не давал Альянсу покоя, и на 24-й минуте принимающей стороне все же удалось распечатать сетку противника. Сильным ударом гол забил Андрей Суязов. Со счетом 1-5 в пользу едности команды ушли на перерыв. Разница в четыре мяча подстегнула итальянцев к более динамичной игре. Хозяева стали активно наседать на ворота соперника и в начале тайма заставили едность играть на контратаках. Хороший момент для удара был у белых на 32-й минуте встречи, но путь мячу к воротам соперника преградила штанга. Активное начало Альянса послужило хорошим толчком для едности в более энергичной игре. И на 34-й минуте они отправили в сетку противника шестой мяч. Автором гола стал Константин Заверюхин. Не проходит и двух минут, как синие вновь удачно атакуют. На этот раз в исполнении Евгения Романчука. Гости стали стремительно набирать обороты, и всего минуту спустя голкиперу автоальянса пришлось доставать из ворот восьмой мяч. После выхода один на один гол в адрес соперника отправил Валентин Иванов. Белые старались отыграться, но все попытки хозяев забить терпели неудачу. Едность, напротив, продолжала вколачивать мячи с завидной регулярностью и до конца встречи увеличила разницу в счете еще на 4 мяча. На 40-й минуте дубль в сетку соперника отправил Валентин Иванов. Несколько минут спустя точную игру партнера по команде поддержал Александр Тунков. Счет становится 1-10. Несмотря на внушительную разницу в счете, Еднис на достигнутом не останавливалась и завершила матч прицельными попаданиями Владимира Егорова на 47-й минуте и Алексея Шекера, оформившего финальный гол. Матч между автальянцем и Едностью закончился ударом с пенальти, но, к сожалению для белых, он оказался неточным. Со счетом 1-12 безоговорочно победу в матче одержала команда «Едность». «По сегодняшней игре как бы начали вальяжно немножко, но ну, чувствуется, да. Я предупреждал ребят, что против нас будут все настраиваться. Ну, насколько ребят хватило, я думаю, что на пол, на пол первого тама и хватило, но и достаточно для нас этого тоже. Урок на будущее, что надо начинать играть с первых нот. Сейчас, понимаете, такая ситуация, что против нас любая команда, даже если она играет во второй лиге или в первой, вот, они настраиваются как на чемпиона флага, поэтому мы это прекрасно понимаем и в, свой, в свою очередь мы ребят настраиваем». Ну, как получается, скажем так. Очень сложно сейчас. Но переборим. Видите, если первую игру мы вообще безобразно отыграли с «Алекуалайфом», сейчас потихоньку игру налаживаем. Я надеюсь, мы выйдем на свои лучшие кондиции и подводим команду к финальной стадии, к плей-оффу Кубка Флага. Богатым на голы стал матч между «Сухопуткой» и «Локомотивом-79». До этой игры сухопутка шла без потерь. Но в этот раз у команды что-то не заладилось. Большинство атак оранжевых заканчивалось холостыми ударами футболисты «Локомотива» напротив выглядели более собранными, отдавали точные басы и благодаря скоординированной командной игре смогли открыть счет уже на седьмой минуте матча. Вячеслав Бычков прошел по левому флангу и отдал прострельную передачу завершившему атаку Геннадию Бурко. Почувствовав слабинку в обороне соперника, «Локомотив» стал интенсивнее наступать на ворота сухопутки. И на 12-й минуте гости смогли улучшить свой результат. Андрей Борщ обыграл голкипера и сильным ударом под острым углом отправил в ворота соперника второй мяч. Пропущенные удары словно подстегнули сухопутку. На 16-й минуте после выхода 3 в 2 в воротах локомотива отквитался Владислав Балкон. К концу тайма игра на поле выровнялась. Опасные атаки были по обе стороны площадки. На 21-й минуте практически в окружении четырех защитников прострельную передачу замкнул Виталий Иваницкий. Теперь ответное слово было за хозяевами встречи. На 24-й минуте после выхода 3 в 2 гол в адрес белых забил Владимир Штибель. Со счетом 2-3 в пользу «Локомотива-79» соперники отправились на перерыв. Второй тайм выдался для сухопутки еще менее удачным. Буквально за считанные минуты белые успели отправить в сетку оранжевых 4 мяча подряд. На 32-й после дальнего паса от вратаря гол ворота соперника забил Сергей Коржовский. Проходит пару минут и защита сухопутки вновь допускает ошибку, после чего голом закончились индивидуальные действия Вячеслава Бычкова. Активные выпады гостей мешали Сухопутке сфокусироваться на точной игре, за что она и поплатилась еще двумя голами. На 35-й минуте шестой командный гол локомотива забил Геннадий Гурко. Проходит всего минута и в голову приводит сольный проход Сергея Коржовского. Счет в игре становится 2-7. По-прежнему лидирует «Локомотив». Дать ответный бой сопернику хозяевам удалось лишь к середине тайма. На 39-й минуте быстрый проход Владимира Штибеля закончился пасом на Сергея Цветкова, результативный удар которого принес долгожданный гол. Забитый мяч приободрил оранжевых. И 41-я минута вновь становится для сухопутки продуктивной. В воротах «Локомотива» расписался Константин Ковальчук. 4-7. К концу встречи сухопутка набрала неплохой темп. Но изменить цифры на табло это им не помогло. Гости крепко держали оборону и защищали свои ворота от всех выпадов соперника. На 49-й минуте после пола последней надежды у оранжевых появился еще один шанс забить гол. Но удар Олега Долгого ловко парировал голкипер гостей. Со счетом 4-7 локомотив обыграл сухопутку. Ну, игра сегодня очень тяжелая, так как возраст очень разный команд. Настроились отыграть от оборонки, как бы задачу выполнили, выиграли, сколько смогли. Так в дальнейшем планируем выйти с группы. В группе F на поле встретились Стальканат и Помогатор. Уже на первой минуте встречи Стальканат решил показать сопернику, кто в доме хозяин. Буквально со свистком арбитра мяч в сетку гостей забил Владимир Тимченко. Хороший почин тут же подхватил Евгений Захаров и порадовал болельщиков сразу двумя точными попаданиями. На второй минуте в голу привело индивидуальное мастерство Евгения, а на третий бомбардир замкнул прострельную передачу партнера по команде. Такой динамичный старт быстро привел помогатор в чувство. Ворота Стальканата надежно охранялись, и все же от гола на седьмой минуте принимающей стороне было не уйти. Под острым углом мяч в сетку хозяев отправил Павел Бажий. Отквитавшись в воротах противника, белые приободрились и провели середину тайма в достаточно равной борьбе. На 13-й минуте хлестким ударом забивает Вадим Лугьяненко. Две минуты спустя на его атаку отвечает нападающий помогатора Сергей Овчинников. Окончание первого тайма «Стальканат» провел по своему сценарию. На 21-й минуте двойной удар по воротам соперника нанесли Евгений Захаров и Андрей Терещенко. Первым после прострельной передачи гол ворота противника оформил Евгений Захаров, после чего несколько секунд спустя ловко надбивание сыграл Андрей Терещенко. Гости старались противостоять такой активности соперника, но остановить набравший хороший темп стальканат им было не под силу. На 24-й минуте точку в первой половине встречи поставил Валерий Кисель. С большой разницей в счете 7-2 в пользу принимающей стороны команды ушли на перерыв. Второй тайм особых изменений в расстановке сил не принес. Футболисты Стальканата по-прежнему поддерживали высокий темп игры, хорошо чувствовали друг друга на поле и не давали сопернику возможности отыграться. Помогатор, в свою очередь, старался сопернику не уступать. И все же игра без замен давала о себе знать. К середине тайма белые стали терять скорости, позволив Стальканату подмять игру под себя. На 36-й минуте в воротах противника расписался Игорь Асачи. Помогатор ответил несколько минут спустя. Дальним ударом в разрез между двух защитников молниеносный удар по воротам Стальканата нанес Сергей Овчинников. Но повлиять на общий ход игры гости уже не могли. На 42-й минуте покер в сетку противника отправил Евгений Захаров. Проходит всего пару минут и свою точность болельщикам во второй раз продемонстрировал Игорь Асачи. Матч шел для хозяев как по накатанной. Стальканат фактически зажал соперника на чужой половине поля и завершил встречу точными попаданиями. На 48-й минуте гол забил Евгений Захаров, а на 50-й после удара Владимира Кимченко мяч залетел в ворота рикошетом от защитника. Со За счетом 12-3 победу в матче одержала команда «Стальканат». Сегодняшняя встреча была такая, как ну, немножко нам, как сказать, не повезло, потому что ребята не полностью собрались, поэтому у нас была как бы разминочная такая игра. Но коллектив вообще неплохой, мы их знаем всех ребят очень хорошо. Вот. Ну, просто так получилось, что не собрались они все. Вот. И поэтому мы выиграли с крупным счетом. В турнире ветеранов Черное море идет без потерь. И нынешняя встреча с альфа-паком никаких сюрпризов не принесла. Футболисты Черного моря демонстрировали прекрасную сыгранность, точность в передачах, благодаря чему смогли обыграть соперников в сухую. Альфа-паковцы были не меньше настроены на победу, но уже первые минуты показали, что в этой встрече белые не намерены идти на компромисс. Черное море принялись усиленно прессинговать соперника, создав ряд опасных моментов. На третьей минуте они разыграли неплохой выход 2 в 1, но голкипер Альфа-пака вовремя остановил мяч. На пятой минуте принимающая сторона вновь опасно атакует, но и этот удар был нерезультативным. Тем не менее, при такой скорости и упорстве гол оставался всего лишь вопросом времени. И на девятой минуте Черному морю удалось открыть счет. С линии штрафной гол в дальний угол забил Федор Пылыпев. Распечатав ворота соперника, хозяева продолжили нагнетать обстановку у ворот синих. И на 12-й минуте вколотили Альфа-Паку и еще один мяч. Второй гол своей команде принес Сергей Торшин. Гости прикладывали максимум усилий, чтобы отыграться, но все они терпели неудачу. Альфа-Пак часто терял мяч, да и жесткий прессинг со стороны хозяев не давал возможности развернуться. До конца первого тайма игра преимущественно велась на стороне Альфа-Пака. Белые использовали любую возможность, чтобы забить. И стоит отметить, если бы не быстрая реакция голкипера синих, счет в первом тайме мог бы быть намного больше. Со счетом 2-0 в пользу Черного моря команды ушли на перерыв. Второй тайм изменений в расклад сил не принес. Белые стали еще активнее в атаках и смогли забить уже на 23-й минуте матча. Сильным ударом гол под опорную ногу вратарю отправил Александр Гирко. Альфа-Пак пробовал проводить контратаки, но активный прессинг хозяев не давал гостям их развивать. На 25-й минуте хозяева нанесли очередной точный удар. На этот раз в исполнении Станислава Лобана. Не успели синие достать мяч из ворот, как Черное море наносит очередной результативный удар. Мяч в сетку Альфа-Пак отправил Виталий Ятло. С каждой минуты игра белых набирала дополнительные обороты. На 33-й минуте, обыграв защиту соперника, дубль ворота гостей забил Сергей Торшин. Проходит всего несколько минут и снова гол. Командная игра закончилась точным ударом Михаила Сарычева. Синие по-прежнему старались отыграться. И на 39-й минуте у альфа-паковцев появилась хорошая возможность размочить счет. Но после выхода 2 в 1 мяч ударился в штангу, так и не достигнув цели. После чего Черное море тут же ответило контратакой. Оказавшись один на один с голкипером гостей, совершающий гол в сетку противника отправил Станислав Лобан. С сухим счетом 8-0 победу в матче одержала команда Черное море. Ну, во-первых, спасибо, что такой турнир проводится вообще. Турнир ветеранов. Это очень важно, мне кажется, после 35 лет, что мы встречаемся, нам дают возможность такую встречаться, общаться между собой. Поэтому любая игра у нас, она как товарищеская, дружеская. Турнир, конечно, есть турниры, цели и задачи никто не отменял, все равно хочется побеждать. Мы привыкли уже побеждать и хочется в каждом турнире ставить только высокие цели. Ну а, ребята, по сегодняшней игре, ну она так сложилась, конечно, может быть, с одной стороны легко, но все равно каждая игра, она равная. Концентрация должна быть одинаково, как чуть слабее команда, чуть сильнее. Вот предыдущая игра между Глорией и Кристаллом показала, вроде как Глория намного сильнее, а выиграла команда, которая чуть послабее. Поэтому мы благодарим соперников. Фолов нету, травм нету, поэтому всем здоровья и будем играть и играть. На этом мы завершаем наш обзор. Оставайтесь с нами, любите футбол и играйте в футбол.